Наша служба и опасна и трудна, И на первый взгляд как будто не видна. Значит, идет видеосъемка. Сотрудник милиции без моего разрешения зашел ко мне на участок, без решения суда, смотрит мои документы и отказывается и выходить. Взгляд, это все заснято в присутствии свидетелей. Порой, Вы не имеете права меня проверять. Не имеете права меня проверять. Вызывайте туда и проверяйте. Значит, нести, Я не стрелял по зову. Значит, Я вас прошу, я вас прошу покинуть, я вас прошу покинуть мой, мій лічний участок. Значить, ще раз, я вам показую, вас плохо вчили. Законодавством не заборонено використовувати, використовувати. Не в крайніх випадках. Сердце. В Крайних выпадках. Отдайте мое оружие. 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 Вы занимаетесь без предела. Вы покиньте мой участок. Покиньте мой участок. У вас нет решения суда. Покиньте мой участок вы опытываете меня за территорией моего участка. Заре, это все, собой, это все пойдет, это все пойдет во внутреннюю беспеку и а на телевидении. А Товарищ милиционер, покиньте, пожалуйста, мой участок. У вас нет решения суда. Отдайте мне мое ружье. И отдайте документы. Так, Вы занимаетесь беспределом. Я не занимаюсь Вы учебного. занимаетесь беспределом. Вас? Вот да, ружье мое отдайте да, мне. Придет, это моя частная собственность. Я это Значит, это... Мне ее это что, моя... Значит, это... Это моя частная что, собственность. А, а покиньте мой участок. Да, это руках, меня. А на меня. В зеленом пункте Милиционер без да, вы выяснили, милиционер без моего без решения суда против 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 моей воли проник на участок и не хочет выходить. У него нет решения суда. суда? На проникновение. я не проник. Вы проникли до меня. Вы проникли на мой участок. Хорошо, ВВБ с вами разберутся. Я вас Вы изымаете без решения суда мою частную собственность. Я вам тут отвечу, не предъявляя решение суда. Меня не пускали на мою частную территорию. Сотрудник э, и сотрудника пожарной охраны, сотрудник милиции. Можно вашу фамилию имячиться? Чумак Юрий Иванович. Чумак Юрий Иванович. Да, я смог... Чумак Юрий Иванович изъял мою частную собственность без объяснений, абсолютно бандитским образом. Все достаточно.